Таллин, Эстония. 10 лет назад, после вирусной инфекции, меня начал мучить сухой кашель. Да мучил так, что я вообще не могла говорить. Как только я начинала разговаривать, меня сразу он душил. Мне был поставлен диагноз бронхиальная астма. И были назначены ингаляторы на постоянной основе. К сожалению, они мне не помогали почти совсем. И когда 5 лет назад, в 2020 году, в апреле месяце, я начала принимать продукцию Амжениса, это было всего 3 продукта, на тот момент только 3 было в магазине Европа, это Cellgenetics, Альфа-Омега и 3D Matrix. И какое вообще счастье было обнаружить через 2 месяца, что я не кашляю, и ингаляторы мне абсолютно не нужны.